Ёбаный рак нахуй. Ёбаный рак нахуй. Регистратор, есть, сука, есть нахуй. Вот так, друзья мои, ничего сделать не могу. Да, я так и не понял, что это такое. Но я понимаю, почему молодым людям, плохим образованием, не умеющим ни черта делать, нравится это все. А вот просыпается такой утром даунштифтер. И думает, а я даунштифтер. И может... Хуй тебе нахуй. Ебало завали нахуй, овца ебаная. Чё ты базаришь-то? Засветился. Выключился, Куда ты, блядь? Ну, куда ты?